Всем привет! Вы на канале Pernatics Live, меня зовут Ирина, и сегодня я расскажу вам, почему попугай скрипит клювом. Этот вопрос волнует многих владельцев попугаев, особенно тех, у кого пернатый появился совсем недавно, и они впервые услышали этот странный скрип, скрежет, или как его еще называют, щелканье клюва. Скрип клювом попугая совершенно нормальное действие, наравне с тем, что попугай чистит перышки, кушает, купается, летает. Мои попугаи вот так скрипят клювом. Не выявлено никакой зависимости между скрипом клюва попугая и другими его действиями, а также временем суток, когда это происходит. Каждый попугай скрипит клювом по-своему. Кто-то утром, в обед, после еды, перед сном. Некоторые попугаи даже ночью спят и скрипят клювом. Это дает возможность предположить, что попугай скрипит клювом неосознанно, практически на уровне инстинктов. Замечено, что попугай скрипит клювом в расслабленном и спокойном состоянии. Но нет однозначного ответа, почему попугай это делает. Есть несколько версий. Первая версия – попугай таким образом точит и стачивает клюв. Попугай трет верхней и нижней частью друг от друга своего клюва и стачивает и затачивает клюв. Вторая версия – попугай чистит клюв. Для попугая это гигиеническая процедура, как для нас почистить зубы. Таким образом птица очищает внутреннюю поверхность клюва от остатков еды. Третья версия, что попугай просто скрипит клювом в спокойном, расслабленном состоянии на уровне инстинктов, даже не задумываясь о том, что он делает. Есть предположение, что таким звуком птицы в природе говорят друг другу, что все хорошо и никакой опасности рядом нет, что все спокойно, можно расслабиться и отдыхать. Для нас, как хозяев наших пернатых, скрип клюва нам дает понять, что с птичкой все хорошо, что она спокойно, расслаблена, ничем не испугана, не в стрессовой ситуации, что птица всем довольна. Можно сказать, индикатор счастья пернатого или индикатор счастья попугая. Я больше склоняюсь к третьему варианту. А какой вариант кажется более достоверным вам? Напишите мне об этом обязательно в комментарии. Или же у вас есть какие-то свои мысли и догадки, почему попугай скрипит клювом. Надеюсь, это видео было для вас интересным. Обязательно подписывайтесь, не забывайте нажимать на колокольчик, ставить на пальчик вверх, и новое видео уже выйдет совсем скоро.